danas u Novom Sadu s gospodinom Leonardom Samijom, čuvenim ruskim geopolitičarom. Gospodine Samijan, hvala vam na ovom dopuštenju da uradim ovaj intervju. Gospodine Samijan, da mi je čak pisivao što vam nam razrešili i zato da se ti bilo. Džižinski u jednom svojoj knjizi govori o tome da Rusiju treba podeliti na tri dela. Kakav je ruski odgovor na tu geopolitičku viziju Džižinski? Džižinski u jednom svojoj knjizi govori o tom što Rusiju može odrediti na trojih časti. Kako je ruski ответ za ovaj drugi vizu? Безусловно, все любые здравомыслящие русские полностью отрицают подобные проекты Збигнева Бжезинского. Наверно, да, всякий разум рус отбия слышные проекты Збигнева Бжезинского. Но в целом, если говорить о геополитической стратегии Российской Федерации, то она ограничивается странами СНГ. Али в главном, когда говорим о стратегии Русии, она ограничена и державами Союза независимых держав. И лишь недавно Российская Федерация начала активное сотрудничество в глобальном пространстве. Имеется в виду Шанхайская организация сотрудничества, БРИКС. И само так недавно Русская Федерация начала глобально да се бави одговором на овој проблем. И jedan deo tog odgovora je stvaranje Шанхайской инициативы, как и блока БРИКС. Но можно сказать, что даже эти инициативы являются реактивными. У России до настоящего момента не было какой-то единой концепции или доктрины, которая бы покрывала весь земной шар. Но можно сказать, да, что чак и обе инициативы в доброй мере реактивны, да су дело самообрана, и због того, что Русия еще увек нема проект, koji bi uzimao u obzir čitavu planetu. Только небольшая группа интеллектуалов пыталась предложить свои идеи, в частности, вот мы с Александром Дугиным разрабатывали концепцию многополярности, четвертую политическую теорию, которые бы являлись глобальной мировой альтернативой существующему однополярному порядку. Самый дел интеллектуалов узел kao za svoj zadatak da se bavi ovim problemom, između ostalih, to je Aleksandar Gljević Dugin i ja, koji smo razradili koncept eurazijstva i četvrte političke teorije kao globalni odgovor na slično izazove. Da li je američka podrška neonacistima u Kijevu, u Kijevskoj fronti, jedna strategija da se Rusija oslabi i da se u budućnosti Rusija rasepi na tri dela prema planu Džižinskog. Считаете ли вы, что американская поддержка неонацистам на Украине является частью стратегии расчленить Россию на трех частей? Я думаю, ставка на украинских националистов и неофашистов является просто инструментализацией внешней политики США. В Украине это неонацисты, в другой стране это могут быть исламские экстремисты. В третьем каком-то либо случае будет делаться упор на этнические разногласия, либо на экономику. Все, что выгодно интересам США, в том числе в отношении ослабления Российской Федерации, они будут использовать. Смотрим, да, поддержка нацистов в Киеве, самое первое, я говорю, глобального проекта, который користи koji upotrebljava određene snage u zavisnosti od toga. SAD koristi različite sile u različitim državama kako bi oslabila Rusiju. Na primjer, u Ukrajini to su neonacisti, dok se na Bliskom istoku, dok tu ulogu na Bliskom istoku igraju različite salafitske i vahabitske strukture, a u Evropi čak i antiglobalističke, u zavisnosti od toga To je Ukrajina je instrumentalna, потому što tam malo efektivno, ne budu tako spoditi. U drugih stranach oni delaju stavku na druge sile, v tom čisto na razne sile. Ukrajina se gleda vrlo instrumentalno, dakle u Ukrajini oni podržavaju naciste, u drugim državama, recimo državama Bliskog Istoka, vahabite i
takvom redom, u zavisnosti od toga koja, koja će snaga da im podrta, da im pomoje da ostane sobstveni interes. U geopolitici postoje podela na dve grupe država, jedna su kontinentalne sile, a druga su pomorske sile. U kontinentalne sile spadaju na primjer Nemačka i Rusija, dok u pomorske Velika Britanija i Sjedinjene Države. Da li je moguć savez Nemačke i Rusije? Znamo da je Nemačka sama finansirala Severni tok, direktno u vezu gasovoda sa Rusijom ispod mora. Gdje politike... Tamo što mi je ljudi gdje. Bezuslovno существуют два определенных идейных, духовных, идеологических принципа. Это... Да. Постоят, два идеологических, духовных и идейных принципа. Это морское могущество и сухопутное могущество. И таким образом они в глобальном конфликте сталкиваются. Jedan je princip mora, drugi je princip kopna i na taj način oni se sukobljavaju između sebe po tom preko toj. Следует отметить, что проект создания восточноевропейских стран был предложен Британией после окончания Первой мировой войны, чтобы не допустить союза Германии и России. Треба наглазити да је стварање источноевропских држава био британски проекат који је био спорађен како се не би остварила физичка веза и алијанса између Русије и Немачке. Дали определенные силы подтолкнули Гитлера к нападению на Советский Союз. И сейчас Соединенные Штаты продолжают такую политику по принципу разделяя власть, чтобы не допустить кооперации всех держав Евразийского континента. Дали су одређене силы утицали на то да Хитлер нападне Русију у Другом светском рату, i ovaj projekat koji se nastavlja u jednoj ili drugoj formi kako se ne bi dozvolila prirodna saradnja između svih država Evrazijskog kontinenta. Поэтому любые энергетические проекты, либо какие-то формы взаимодействия альянсов, то они будут, конечно же, рассматриваться из позиции наших врагов. Zbog toga bilo kakav energetski ili ekonomski projekat treba gledati u geopolitičkom kontekstu i naravno da će naši geopolitički neprijatelji da koriste svaku mogućnost da odrezi projekat. I na kraju jedno pitanje, što može gospodin Samir da savjetuje Srbiji u ovakvoj situaciji? Da li je stvaranje Kosova Republike u stvari geopolitička ideja da se spreči meridijanska integracija pravoslavnog naroda na Balkanu od Srbije do Vučića? I pak njec, din vopros dla Leonida Savina, što vi možete posavjetovati srpskom narodu? Vi možda ne считаете, što создавание искусственного государства Косово, часть проекта, чтобы православные государства Юго-Востока и Европы не связались между собой от Медитерана до Да, безусловно, Косово является определенного рода преградой, потому что нужно также вспомнить, что там находится одна из крупнейших баз НАТО в Европе. Да, свакако. Косово є своєвесна преграда. Због того, що на території ове Српске покраїне налази і одна з найвищих натовських баз НАТО. И, конечно же, Сербия в этом случае должна следовать очень жесткой стратегии. Исходя из того, что государство – это живые организмы, можно предположить, что и Косово, когда было сконструировано в американской лаборатории, то настанет час, когда это государство исчезнет. И, наверное, да, Сербия мора яко да следи свой геополитический инстинкт, jer svaka država je živi организм. И смотрим, да, потому что je Косово створено као jedna вештачка творевина, да ће у будућности доћи тренутак кога ће та творевина просто исчезнути. Hvala vam, gospodine Savine, na ovom intervju i hvala vam što ste došli u Srbiji. Спасибо, gospodine Savine, большое, što делали этот интервью. Спасибо вам еще большое, что приехали в Сербию. Благодарю вас. Смотрите, как потребно ехать. Дальше. А хочешь ли мы